Я бы хотел бы поговорить о тех проблемах, которые возникают в взаимоотношениях между почтой и прессой. Она возникает в 2011 году, когда формируется тариф. Хотим услышать эти проблемы из первого пути, давайте их отговорить. Ну, есть вот тут смешки, пожалуйста, если у вас предложение раньше, то хотите, скажите, если вы пришли поубаваться, я за, мы тоже Нет, пришел. есть предложение, решили, по это все сегодня есть. Ну, давайте, давайте, расскажите, чтобы мы все вместе посмеялись. Була оприлюднена цифра, що в середньому на 56-58% зростають ці всі тарифи. Але знову ж виходить, що коли застосувати до практики, то оцей середній відсоток зростання, то він застосовується лише до мінімального поширення, там, до базового 4 сторін формату А3 на районному рівні або до інших варіантів. Коли ми говоримо про конкретні обласні і регіональні видання, то зовсім інші цифри виходять на 101, 108, 115, 120%. Бойкотується підхід, який є. Що нас поставили перед фактом, аргументували 50%, потім відповідно без жодної аргументації, без нічого той наказ дублюється в інфраструктурі, відповідно він вводиться до переплати. Я хочу задати питання, як формуються тарифи на газету і чому чому вот таку стопку. Вот я хочу, щоб ви взяли і спробували донести. Ось вот тут 7 кг, 17 кілометрів. Наш листоноша виходить з вот такою сумкою. Вот я хочу, чтобы вы посмотрели эти газеты и попробовали ее пронести. И вы спросили бы, вот как выдавать зарплату людям, которые не обеспечены полным рабочим днем и за какие деньги? Вы, так сказать, пишете о своих документах, что среднее повышение 56. Ну скажите, что, ну извините, мы тут где-то что-то переврали или не так записали. Нет, этого не Надо было. ли было это? Ну, ну как так вы не докажете, что среднее, вот выходит с 90 и с 70, среднее получилось 56. Скажите, чітко аргументуваний і все, ніхто не туди справді. Сьогодні можна дуже багато говорити, як і говорилося раніше, про недосконалість методики, яка по великому рахунку Укрпоштою виконується, якщо говорити з юридичної точки зору на це питання. Тому е, може тоді подумати над продовженням якоїсь співпраці в частині розгляду, перегляду, аналізу. самой действующей методики. Это отлично. Давайте я конечно, давайте Не, ну вы Просто знаете, вы так, вы так агрессивно э, пробуете ну, разобраться, разобраться, что мы Данные данные-то не те. Ну, если в среднем говорится на 56%, а в среднем у нас выходит больше 100%. Я еще раз повторю, что, соответственно, до этой методики подавались материалы. Ну, вы же сами написали в среднем 56%. Это же не мы писали. Основные нападки ну, или высказывания были от издательского сообщества, что самые популярные и самые массовые издания ⁇ А324, А332, и вот на них очень большое подорожание. Я свою цифру приводила в обоснование того, что как раз большинство не такие толстые, и они не настолько подорожали, как ну, вы обосновываете. Я потому что пить. уважаемая газета сегодня, уважаемая, имеет в основном тираж по рознице. По тираж по подписке разовой газеты сегодня около 10 тысяч экземпляров. И при всем уважении, ну, не делает она одна из многих. Самые большие тиражные, еще раз повторю, А3-4, А3-8, А3-16, они занимают 70% тиража. Поэтому я прошу обращать внимание не на 10%, а на 70%. Я хотела сказать, что для 70% загальнодержавных по тиражу изданий подорожание минимально от 56 до 70. Там, трех, как вы сказали, допустим, тирошнее сред, средняя у нас более 60%. процентов. Сергей, правильно? вот, Сергей, скажите вот что меняет в жизни вот сейчас, когда все а выходит. Конструктивно я хочу спросить: а почему вы не за два года ни разу не посоветовали с нами о поднятии тарифов на средства массовой информации? Очень простой ну, ответ. Вы же не берете на себя обязательства по объемам продаж газет. Не берете и, и правильно делаете. Ну тогда зачем вы требуете согласовывать ценовую политику? Это маркетинг, это недоставка. Я говорю, сумка лежит, а никто не хочет попробовать, как ее носить. Вот я показываю, пожалуйста, подойдите, пронесите ее, походите, 7 километров это минимум. Ваша инфографика, посмотрите, да. ваша инфографика, что сумка Ластоноши с 10-мервым татьяной важит до 8 шпат 2,5 килограмма. То есть 10 газет, до 8 полос весят до 2,5 килограмма. Вы опять обманываете, потому что 10 газет до 8 шпаль весят 240 грамм максимум. Теперь говорите о весе. Какой вес сумки, какой вес газеты. А тот, кто принимал участие в этом, вспомните, сколько времени вы потратили на то, чтобы разобраться и все-таки предложить тариф понятный людям. Наверное, вам легче понятен. І традиційний для пошти – це тариф отвіса. От сьогоднішній бі, скоро, сьогоднішнього не було б. би. Є пропозиція встановити рівне, рівний відсоток збільшення тарифів, домовитись про ту компромісну планку, яка буде влаштовувати підприємство поштового зв'язку і видавців, і внести відповідні зміни до методи. От є пропозиція. Цифру, поки не озвучують, це предмет торгу. Ну, Мы не за то, чтобы отменять эти тарифы. Нет, мы понимаем, растут издержки, топливо выросло, там коммуналка и прочее. Да? Мы понимаем, что тарифы, да, назрелые, там их увеличивают. Но давайте разберемся с методикой их расчета, в которой мы как бы видим э, системную ошибку и примем компромиссное решение увеличение допустим, да, действительно, на 56 для всех категорий. Для всех категорий. Это, это, на, это наше Это предложение.